Адно з памяшканняў рээскай гімназіі нумар6 пераўтварылася ў дзівосны елачны лес. Наваходні дрэвы ў ім незвычайныя Я лёгка змяшчаюцца на далоне, а некаторыя з іх можна нават з'есці. У лес казачных ідэй завіта наш корэспанддент марыя вячорка. Сдается, звучайная справа. Школьники робят нечто своими руками, и после выставы вырабы отправляются на постоянную прописку у дома автора. Але елочки, зробленные выше шестой гимназии, отрывались настолько прихожими и разностайными, что любоваться ими приходят не только школьники и батьки, а и гости этого дивосного лесу. Тут разместились древцы с цукерок и орехов, паперы и тканины, макаронов и перников. Мы сделали эту елочку с мамой из конфет, потому что Конфеты золотые, красивые, как игрушки. У нас очень дружная семья. Моя мама, у моей мамы хобби. Она любит запекать торты, делать пряники. И вот я у мамы попросил, чтобы мы вместе с ней сделали вот такую елочку. Елочка делается совсем не трудно. Просто вырезать длинные и узкие полоски и скручивать их в разных спиралях. Новый год – свято семейное, и всю эту прихожусь школьники створали разом с батьками, бабулями и дядулями. Вот это вот моя елочка. Я ее делала вместе с мамой. Сначала у нас не очень хорошо получалось, но мы взяли себя в руки и сделали такую вот елочку. Выбрать переможцу у этой елочной баталии по кульне уявляется махчимым. Далейший лёс 230 прыгажунь худшей за все будет доброчинным вообще есть э, идея, чтобы организовать благотворительную акцию э, по продаже данных елок и вырученные средства уже отдать нуждающимся, то есть в социальный приют и в центре реабилитации веда, э, который у нас находится в городе Бресте. Нечеканный поспех перед новогодней выставы может сделать ее традиционной, отзначают педагоги. У наступном году головными героями свята станут снеговики, те морозы. Мария Вечерка, Тиграна Капян, областные новины Брест.